На конкурс дети читают стихи. Смертин Лев Станиславович, 3 года, город Тирасполь, Приднестровье. Стих о зиме. По окошкам снег идет, значит, скоро Новый год. Дед Мороз уже в пути, дорого к нам ему идти. По соснеженным полям, по сугробам, по лесам, и несет он елочку зеленых иголочка. Новым годом нас поздравит и подарки нам оставит.